Если кто-то был на прошлом вечере, замечательно, мне очень понравилось. Сегодня у меня более жесткая риторика, то есть я, в принципе, больше о добре, о любви и о хорошем. Поэтому, нет, не все так плохо на самом деле, поэтому есть и белая сторона в этой истории. Небольшое напутствие. Ну живи же, давай, живи, убеждая делами слова, бунтарем, разгильдяем слови, чтобы в спину гудела молва, чтобы в спину глазел тебе люд, чтоб шагал за тобою вслед, чтобы смерть не финальный этюд. Проживи песню, а не куплет, проживи, проживи, просияй, прокричи в непроглядной глуши. Проложи себе трассу в рай, проживи жизнь, а не продыши. И лишай дыхания боль, проживай счастьем денек, и стопчи эту землю вдоль, а потом повтори поперек. И еще повтори разок, не ленись, повторяй, повторять, жизнь песня, познай каждый слог. Повторение учения, мать, и смиренно прими итог, прочитав мир, как тысячу книг. Дорисуй свой последний листок между прошлым и будущим миг. Просияй в мимолетности дней, словно тысяча ярких комет. Свою жизнь вложи в память людей и гори, оставляя на небе след. Вот такой вот нелепый завет. Проживая жизнь, проживая, живи, и развеется страх. Смерть в забвении. Для нас смерти нет. Пока живы в людских сердцах. Друзья, на самом деле дико боюсь наскучить.